Касаемо вот звука, вот мы сидим сейчас с вами в студии, довольно все-таки тихо, и кроме моего голоса ничего не слышно. А вот в космосе как? В космосе, что является переносчиком звука? Что-то материальное должно быть. Может быть, звон от планет происходит? Да. В космосе вакуум. В вакууме не распространяется звук. Сказать, что вот те молекулы, что они как-то будут друг от друга передают. Но не звук, а это другие явления. Скажем, электромагнитные, да, или просто излучение, да. Но звук, какой мы слушаем, вот, разговаривать друг с другом. Нет, такого нет. Часто, между прочим, появляется в прессе сообщение, что вот там обнаружены какие-то шумы в какой-то области. Что это такое? Имеется в виду, что на самом деле электромагнитные шумы. Вот это распространяется. А что такое электромагнитные? Это тот же свет.